От пациентки. Резко усугубились, правый бок побаливал всегда, 8 лет назад, после того, как переболела вирусом Коксаки. Боли в правой подвздошной области, давит, распирает, тянет, запоры, кал, слизь, иногда кровь, очень сильная слабость, головные боли, боли в мышцах, голова, шея. Грудная клетка, анализы все идеальные, кровь, моча, щитовидка, железо, СРБ, глюкоза, кроме кальпротектина 250 и гистологии, лимфоидная фолликулярная гиперплазия толстого кишечника. Ставят болезнь Крона и линяк под вопросом. На данный момент не работаю, так как любая непродолжительная активность вызывает сильную слабость и усиливает боль в животе. Очень надеюсь на ваше мнение, ибо хочется найти причину, это главное сейчас. Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациентки 44 лет, дата исследования 27 января 2025 года. Область исследования – энтерография. Представленные томограммы субоптимального качества, в тонкой кишке жидкостного контраста практически. Визуализирована тонкая кишка, недостаточно заполненная жидкостью, достоверно ее не оценить. Толстая кишка сформирована правильно, заполнена жидкость. Слепая кишка расположена на 47 мм ниже крыла подвздошной кости, диаметром 69 мм, складчатость ее сглажена. Поперечно-ободочная кишка в области селезеночного угла формирует дополнительную петлю, диаметром до 46 мм, складчатость сглажена. Нисходящая кишка диаметром до 37 мм, складчатость ее сглажена. В сигмовидной кишке сформирована дополнительная петля. Прямая кишка не изменена, стенка до 3 мм. При введении контраста очаги патологической васкуляризации и не выявлены. Заключение. КТ-картина долихоколон. Рекомендована консультация гастроэнтеролога. 29 января 2025 года. КМН, доцент Котов М.А. Заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога. Исследование получилось не совсем удачно. Тонкая кишка контрастом практически не заполнена. Ее достоверно не оценить. В целом, ситуация сложная, неоднозначная. Достоверных признаков НЯК или болезни Крона я не вижу, но при этом толстая кишка удлинена, формирует дополнительные петли. Нормальная складчатость ее сглажена, диаметр ее расширен. Все это затрудняет продвижение пищевого комка по кишке и дает боли, чувство неудобства в животе. Вам нужно к гастроэнтерологу. Вопрос пациентки. Можете уточнить у врача один вопрос? Он пишет, что контрастом плохо заполнена кишка и точно не определить. Может, мне стоит другое исследование сделать? Последние 2 дня выходит с калом даже не слизь, а гной с кровью и боли. Простите за подробности. Ответ К.М.Н. Котова М.А. Не заполнена контрастом тонкая кишка. Толстая кишка контрастирована хорошо. Слизь, гной в стуле – чаще всего признак пораньше толстой кишки. Тут нужно понимать, что далеко не вся патология кишечника видна на КТ. Лучший метод диагностики – это колоноскопия. Вопрос пациентки. Так колоноскопия как раз была сделана и послали на КТ. Можно приложу результаты и результаты гистологии. Хотели как раз именно тонкую кишку посмотреть, а получилось, что не вышло. Вот отсюда и вопрос, надо КТ, энтерографию переделать или нет. Ответ врача-рентгенолога К.М.Н. Котова М. Если нужна именно тонкая кишка, то нужно переделать. На МРТ это исследование зачастую получается более информативным, чем на КТ.